Озвучено и переведено каналом Шаурма Студиос. У нас есть еще паблик ВК, там проходит набор на озвучку. Папайрус, ленивый Кости, его опять нет на посту. Как можно быть таким ленивым? Когда я его найду, ему не поздоровится. Великолепный Солнце не потерпит такой безответственности. Ох, что это? Откуда тут это? За место. Тут так темно. Нет, голубичка, держись. Кто тут? Привет. О, боже мой, голубичка, ты в порядке? Голубичка, пожалуйста, не умирай. Верю в тебя, голубичка. Держись. Не все сразу. Ну ладно. Ты как? Ничего не болит? Как ты себя чувствуешь? Я в порядке. Просто испугался. Лечу непонятно куда, Ину. Я не знаю, что будет, когда я приземлюсь. О, боже, надеюсь, с тобой все хорошо. Как ты мог просто так упасть? А как же Папс? Он себе места не дает. Эрор предупреждал. О, нет! Папи! Он же будет меня искать! И как же он меня спасет, если я тут? О, боже! Приветик! О, боже! Ну ты и трусишка! Постой-ка! Эрор! О, как круто, что ты меня нашел! Еще бы! Тут ужасно скучно! Тебя почти не видно! Знаешь, фишку с поиском черного кота в темной комнате? Оу, я понял! А мы можем перестать падать? Это странно и жутко! Да ладно тебе! Мы скоро будем пролетать очень интересное место! О! Так тут не везде так, ну, темно. Не. Ого! Видишь, вот примерно тут я живу. Это так красиво! Что это такое? Это все альтернативные вселенные. Тысячи вариаций того, кем ты мог стать при других обстоятельствах. Я смотрю, твоя печаль уже прошла. Я говорю про Инка. Вот нельзя было промолчать, а? Эрор, ты в порядке? Да, нет. Какая тебе разница? Ну, может, не смогу помочь. Просто забей. Да ладно тебе. Хватит хандарить. О, может, ты покажешь мне хотя бы одну вселенную? Пожалуйста. А как насчет этой? Что? Где ты это взял? А что не так? Это... Она покалечена зеленой магией. Должно быть, альтернативный папирус постарался. Оу, а что это за мир? Хорал Тейл, а точнее, то, что от него осталось. О боже. Мы можем как-то помочь этому миру? Что там творится? Это ужасно. Конечно, я могу. Ты ведь хочешь прекратить их страдания? Отлично! Эта вселенная больше никогда не будет страдать!